Основные характеристики. Тип установки. Фронтальный пристенный. Тип товара. Каменокомплект. Размеры. Габаритные размеры. Ширина. 1047 мм. Высота. 980 мм. Глубина. 340 мм. Режимы и функции. Звуковой эффект. В зависимости от очага. Режим обогрева. Есть. Визуальный эффект. Независимо от режима обогрева. Общие характеристики. Максимальная площадь обогрева. 20 метров квадратных. Материалы. МДФ. Натуральный шпон. Выбор режима обогрева. Есть. Гарантия. 1 год. Страна производства. Китай. Больше информации вы сможете получить на нашем сайте, ссылка на который находится в описании к видео. Также сейчас у нас действует суперакция, по промокоду YouTube вы сможете получить скидку до 20% на выбранный вами камин либо очаг. Внимание, скидки на товары индивидуальной, просьбы уточнять актуальную скидку у менеджера. Звонок по всей России бесплатный. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.